знаю, почему до сих пор не ищут моего отца. Почему его не ищут? Его похитили из психиатрической больницы. По факту его похитили. До сих пор не было ни допросов, не были изъяты камеры, не с психиатрической больницы. Там есть камеры, и полиция должна была их забрать. То есть, если там есть камеры, то, соответственно, на камерах мы увидим, как мой отец сам идет к ночмеду без какой-либо помощи и подписывает все документы. Ну, ми з вами розуміємо, що это... не може бути, поэтому просто час дається чтобы щоб зачистити доказательства. Також є камери на Кибальчича, которые будут видно по этим камерам, що отец приїхав туди, не сам, що його привезли туди церковники. Стосунки з рідними людьми не завжди бувають рівними. Та ще гірше, коли в них втручаються треті особи та прикриваючись добрими намірами, відбирають в людей останнє. Наша історія про злочин, який прямо зараз розгортається у всіх на очах, так в Одесі досі віджимають житло у самотніх і знедолених. Здавалося б, таке лишилося давно в 90-х, але ж ні, шахрайські схеми досі квітнуть пишним цвітом, а під час війни виглядають взагалі зловісно. Олександра, відома зоозахисниця з Одеси, ділиться своєю особистою драмою. Бо рідний батько, який багато років відвідував церкву, настільки піддався впливу вірян, що переписав свою квартиру чужим людям. У моєго отця Російська Православна церква з-за Заграниця брала квартиру. Підсунув йому договор, так як отець вже пожило і віць, він не розумів, що він підписує. У отця деменція. Как же это все началось? Началось это еще 30 лет назад, эта история началась. Папа начал ходить в эту церковь. Когда папа начал ходить в эту церковь, папу полностью перестал интересовать весь окружающий мир. Была только эта церковь, был только владыка и матушка. Все, все разговоры крутились только вокруг церкви папа перестал работать, папа уже был на тот момент, как я второй ребенок в семье у моего отца. Папе было 60 лет, когда мне было 8. И папа вот 60 лет начал туда ходить, он развелся с моей мамой. Когда он ходил в эту церковь, он потерял всех своих друзей, абсолютно никакого общения. Церковь запрещала ему общаться с другими людьми, Были, была только вот замкнутая структура, это церковь, все, Всі остальні контакти плохо, Вони грешники, вони невірні. І вот, вот все в такому духі. Ментальне здоров'я батька гіршало з кожним днем. Ділиться Олександра. Аби не полишати наодинці, вона переселила його у свою невеличку квартиру на вулиці Мала Арнауцька. Доглядала тут за ним. Проте відхилення розповідає, ставали все відчутніші. Я твіла його невропатолога. к одному, ко второму, или невропатолог диагностировал деменцию, ДЭП третьей стадии. Были куплены препараты папе, все ему купила, но в какой-то момент папа сказал, что владыка говорит, что ему от этих препаратов плохо, что я хочу его убить, и все, препараты были запрещены. То есть он вот так эти препараты и лежат, до сих пор они есть, есть чеки от них, есть назначение врача, что да, эти препараты ему назначены, они улучшают работу головного мозга, но папа их не хотел принимать. Потом у папы вылезла грыжа, я его оперировала. И вот все это время ни в инфекционке, ни в других больницах никогда не приходили ни прихожане к нему, ни сам владыка. Я никогда их не видела. Когда папу госпитализировали по грыже, я полностью все договорилась, оплатила ему операцию, там их тоже не было. Это вот было как раз начало войны. Когда началась война, я все-таки папу уговорила вернуться на Малую Эрнаутскую, переехать сюда. Он сюда переехал, и тут у папы стали какое-то очень странное поведение. Он стал очень агрессивный, он стал мне говорить очень странные вещи, что тут нечистая сила, что а, здесь какой-то нечистый дух обитает, что здесь демоны. Абсолютно абсурдные вещи. Потом он в ванной позакрывал все дыры, все, позакрывал платками, потому что оттуда выходил нечистый дух по ночам, как он говорил. Я стала консультироваться с невропатологами, выяснять вообще, в чем же причина. Был вызван психиатр домой. У него было диагностировано бредовое расстройство религиозного типа. После этого рекомендовали госпитализацию. Дальше папа, видимо, сообщил об этом священникам, и Тут папа стал очень агрессивный, у меня есть записи разговоров с ним по телефону: что папа начал говорить, что я умерла, что ему владыка открыл истину, что я на самом деле мертва. В моем теле живет э, э, сатана, который убил его дочку. И меня надо убить. Ну, то есть, это реально стало очень страшно. Я понимала, что он не видит во мне вообще больше ребенка своего. Было понятно, что папа кем-то управляет, но, честно, я до последнего не хотела верить, что это делает церковь. Я думала, что это его какие-то бредовые фантазии. Потом папа вдруг мне говорит, такой веселый, говорит, а у меня дома ремонт начался. Я говорю, в каком доме? Говорит, ну, там накибальчич. Я говорю, как ремонт? Я говорю, а за какие деньги? Я говорю, зачем вообще? Ты начал там ремонт? А, там мои друзья делают ремонт. Ну, тогда вот я поняла, что квартира переписана бывшая сотрудница горсовета. Она рассказывала мне, что ее благословил владыка, что она заберет моего отца, если я не отдам его по-хорошему, то я, это будет по-плохому. Сам владыка меня никогда не набирал. Потом папа госпитализировала в психиатрическую больницу. В психиатрической больнице ему диагностировали тоже расстройства психические. Папа там говорил, что ему 186 лет, что он пришел всех исцелять. Это все есть в анамнезе. Причем папа, когда выходил из палаты, не нівоку жниті найти на дорогу в палату. Тобто в нього повна дезорієнтація. Родичі старенького, йому на той момент було 86 років, понадіялись на медперсонал. Проте церква розпочала ціле полювання за її батьком. Виявляється, за відсутності доньки сюди приїздили добрі віряни і вимагали медперсонал відпустити старенького з ними. Я ставила 5 тисяч гривень. на все, что необходимо для папы. Есть все чеки, все. Медсестра у меня эти деньги взяла, сказала, что сейчас не может выписать чек, потому что у них закончились банки. Ну, да, такое действительно может быть. Я уехала, и через день, когда в этот день операция моей собаки ровно без 15, вот операция в 11, врачу я об этом сказала, без 15 одиннадцать, мне звонят из психиатрической больницы, говорят, у вас есть 15 минут, чтобы доехать, вашего отца сейчас забирают священники, мы им, им его отдаем. Я в шоке, естественно, я оставляю собаку в клинике, и приезжаю в больницу, а отца уже нету я спрашиваю, что вообще происходит, мне говорят, а ваш отец здоров, то есть как человек, который не может найти в палату вернуться, день назад вы у меня берете деньги, а тут он резко здоров. Как вообще такое возможно? Я вызываю полицию, следственную оперативную, приезжает следственная оперативная и говорит, а мы ничего делать не будем. Вместо того, чтобы искать моего отца, я им показываю все документы, все. Они говорят, а мы ничего делать не будем. Когда я включила камеру, говорю, когда я сейчас буду снимать. Это все выйдет в прямой эфир. А тогда они начали что-то делать. В итоге мы пошли к врачу лечущему. Врач сказал, он здоров, мы выписали, он ушел сам. Я говорю, как он мог уйти? Вы же мне сами говорили, что он полностью дезориентирован. Ему уже стало легче, и он ушел. Он написал сам заявление, была, была собрана комиссия, которая разрешила ему уйти. Причем самое интересное, комиссия была собрана в тот день, когда я передавала ей 5000 гривен. И она участвовала в этой комиссии. То есть человек берет у меня деньги, говорит, что, окей, мы папу вашу дальше продолжаем э, держать в больнице, потому что папа нуждается в лечении, забирает у меня деньги, и при этом ставит свою подпись, что все хорошо, ваш папа здоров. Это, это полный сюр. Это уже подтверждает о том, что они вступили в сговор с ними. Ось такий лист хтось написав від імені батька, дописавши номер пані Рафаїли. Тієї самої, що погрожувала родичі, які намагались захистити старого. Зрозумівши, що батько став жертвою аферистів, Олександра написала заяву до поліції. По сей день місце нахаждення не установлено, ніякі дії не проводяться. Чоловік Олександри розповідає, уся ця історія розгорталася на його очах. Во время разговора все время уходил в религиозную тему, все время рассказывал о том, что дочка ⁇ это дочь сатаны, что она приходит сюда, его уничтожает, что э, мы хотим его смерти верит человек в свою определенную религию, да, и рассказывает что-то. Я ему всегда говорил, Нет, Павлович, мне религиозные темы не с вами обсуждать. Я постарался как-то это все обходить, потому что постоянные разговоры о владыке, постоянные разговоры о церкви, о том, что я должен прочитать какие-то книжки, я пытался как-то переводить на больше обыденные темы. На ремонт, на то, как он себя чувствует, на то, где он хочет жить, обычные вопросы, на то, с кем он общается. Потому что у меня уже тогда начались возникать подозрения, я Александре говорил, что я говорю, Александр, ты понимаешь, что твой папа возрастной? И им, скорее всего, могут заинтересоваться. Это очень странная церковь какая-то, потому что мы нашли в интернете, что они оказывается травили животных. Пару лет назад был большой скандал, потому что люди, которые живут по соседству с этой Михайловской площадью, боялись даже ходить с, со своими животными, потому что этого Агафангела, афериста, который не тот, который Агафангел, которого все знают. Вот еще в чем интересно: он взял себе такое же самое имя как у Агафангела, который митрополит в Украине, Украинской Православной Церкви, то есть для того, чтобы вводить людей в заблуждение. И вот его, этого Агафангела из Русской Православной Церкви, схватили на поличную, то, что он разбрасывал отраву. Это был большой скандал просто. Для меня смутил этот момент. Человек открывает церковь на территории Украины, является граждан, гражданином Украины, а почему же церковь называется за границей? Где же твоя родина тогда? Ну, это вполне логичный вопрос. Есть действительно русская православная церковь за границей. Она действительно находится за границей в Америке. Мы с ними связались, и они сказали, что они никакого отношения к этой церкви не имеют. И вот дальше уже мы провели свое собственное расследование, кто же такой этот Агафангел. Агафангел, он просто аферист, он очепенец, он и нашим, и вашим. Он сам себя провозгласил владыкой, сам себе назначил чин этот. Если открыть их сайт и зайти к ним на страничку их официальную и посмотреть синоды, так синоды — это на минуточку элитная недвижимость за границей. Это не церкви, это квартиры, дорогие квартиры, которые они скупают по всему миру. Интересно, за какие деньги? Я сообщил Александре, что нужно будет как-то быть аккуратнее и держать руку на пульсе, чтобы его отца не обманули. Но в итоге, к сожалению, воспользовались тем, что он отказался принимать лекарства, его заставили не принимать лекарства, и вот при, на ухудшение его состояния его отвезли к нотариусу. Самое интересное, что я задавал вопрос, и Павлович, а вы понимаете, что уже потом, когда мы сообщили ему, что мы уже знаем, что... Вы переписали квартиру. Он говорит, нет, это неправда. Во-первых, откуда ты знаешь? Во-вторых, это неправда. Это моя квартира. Начал мне рассказывать о том, что ему в этой квартире делают ремонт его друзья. Естественно, я задал вопрос: он а вы пенсионер, у вас небольшая пенсия, что значит вам делают квартиру ваши друзья? Нет, ты не веришь, ты ты неверный, ты вообще не крещеный. Рассказывал мне, а даже если крещеный, то неправильно крещеный. І е, ти, ти не віриш этим всім друзям, ти їх не знаєш. Е, но якщо ти щось будеш робити, Павлович, то будеш діти, сказав Павлович Павличня, то у мене є друзі в прокуратурі. Мова йде про іншу квартиру у новобудові, яка була оформлена на батька. Коли донька дізналася, що це єдине майно батька, переписане стороннім особам і звернулась до правоохоронців. Події почали розвертатися дивним чином. Бо з постраждалої сторони зробили винуватців. Хтось від лиця самого отца написав заявлення у в поліції, причому не просто написав, а. Напечатал. То есть мой отец, которому 87 лет, не, не умеет печатать. Плюс оно было напечатано э, украин, на украинском языке. Мой отец не знает украинский язык от слова совсем. А заявление, что я его избивала отца, что я его насильственно где-то удерживала, что э, у меня, оказывается, есть какие-то квартиры, купленные за деньги моего отца, что я продала его какую-то элитную недвижимость, а за нее себе купила квартиры. Что в принципе можно проверить легко. Які квартири на мене числяться і коли вони були куплені? У цій історії великі питання до нотаріуса, який завірив угоду такого коштовного дарунку без жодних підозр. Цей документ датований 24 вересня 2024 року. Чому нотаріус взагалі пішов на цю сделку? Почему нотаріус во час війни допустив до того, что 86 летний человек, который не видит, дезориентирован в пространстві? его приводят какие-то непонятные священники и подписывают, дают ему подписать дарственную. Почему нотариус не переспросил его, не спросил, как это так, вы лишаетесь своего единственного жилья официально по документам, у него только одно жилье. Как вы можете его передарить каким-то непонятным людям? Где ваши дети, где ваши родственники? Но он этого не спросил. Ему подложили договор дарения. Почему подложили? Когда Вениамин я, я Павлович сказал, что вы, вы подписывали какие-то документы? Он говорит, ну меня привели к нотариусу, э, дали какой-то э, документ, там же мелким почерком, а у меня зрение плохое, э, еще и на украинском что-то было. Мне сказали, я тут подписал. Э, я говорю, а вы понимаете, что вы подписали? Нет, ну, зачем? Я доверяю этим людям, зачем мне что-то перепроверять? Владыка никогда ничего плохого мне не, не, э, не сделает, но у меня есть друзья, которые меня защищ защитят. Естественно, я ему сказал, вы понимаете, что мы подписали договор дарения. Он говорит, нет, ты, ты врешь, эти, эти люди не могут меня обмануть. И я начал ему объяснять по поводу церкви, по поводу того, что это все лживая церковь, что их не знает русская православная церковь за границей из Америки, потому что он все время говорил, что у них главная церковь в Америке. Ну, человек с психическим расстройством, с ним невозможно на каких-то логических аргументах строить диалог, он всецело управляем и никак не шел больше на контакт, он только лишь начал больше агрессивничать, я понял, что не стоит 86-летнего человека как-то дальше травмировать этим. Важлива одна деталь: з моменту підписання договору дарування і до того, коли батька викрали з психіатричної лікарні, Веніамін Павлович мешкав у квартирі своєї доньки. Натомість, люди, яким він відписав квартиру, ніякого догляду не надавали. Він просто продовжував жити в квартирі доньки, вже не маючи власного майна і цілком вірогідно до кінця не усвідомлюючи цього. Та коли церковники дізнались про те, що рідним відомо про договір дарування, вони почали настійливо дзвонити дідусеві. Пашковский вместе с другими прихожанами начали очень активно предпринимать действия по защите для, для того, чтобы обез, отбелить себя. Потому что это нонсенс какой-то. У старика забирают его единственное жилье и выводят в заблуждение, что за ним будут ухаживать. С ним не подписывают другие договоры. Да? И у него просто забирают квартиру и рассказывают, что мы будем за тобой ухаживать, ты будешь жить дальше и все. Но начинают за ним ухаживать только после того, как возбудили уголовное дело для того, чтобы скрыть следы своего преступления. Мое личное предположение было, что они бы в таком тихом режиме где-то годик бы подержали, чтобы невозможно было по документам оспорить договор дарения Вениамин а потом бы просто потерялись бы, потому что уже все прошли сроки обжалования. И, к сожалению, мы столкнулись с такой ситуацией, где добиться справедливости сложнее, чем совершить преступление людям, которые выдают себя за священников. Зараз завдання Олександри зробити максимальний розголос своєї історії та знайти інших людей, котрі також стали жертвами церковних аферистів. На її заклик у соцмережах відгукнулась Людмила. Жінка разом з батьками жила в будинку, який ще в радянські часи її матері надали як вчительці. Та навіть маючи документи з приватизації житла на руках, родину обіцяє виселити церква, яка з ними межує на території. в 2014 тисячі я своє житло приватизувала. То есть у меня были уже документы, и я вообще даже не подозревала, что имея документы, я могу быть в собственности церковников. Когда я увидела сюжет Александры, что там тоже участвуют русская православная, Пашковский, он, кстати, в деле он есть. Я могу любому, кто ко мне обратится, показать дело криминальное, там Пашковский, русская православная из-за кордона, партия братства. Та повернемось до історії Олександри та її батька. Кримінальна справа, порушена у Хмельницькому райвідділі поліції, не розглядається. А до суду жінка звернулася стосовно визнання батька недієздатним. Дітча в безпомічному стані, під впливом сектантів, аферистів, які мають відміну міру повного. Він не отримує до медичного лікування. Він їм зараз нужен як собственно, заложник. Заложник, которого они вони обрабатывают и і у себя где-то на території, чтобы скрити своє преступление. Отож, поки шахраї забирають у знедолених останнє майно, прикриваючись добрими намірами, навіть називають себе церковниками, чомусь вони забувають, що Господь закликав жити у скромності та смиренні. Навіть заповідь є у святому писанні: не бажай майна ближнього твого. Як бачимо, для одеських церковників такого правила ні Божого, ні людського не існує. А тому крапку у цій історії ставити поки рано сила громад буде висвітлювати істинні наміри благочинців та боротьбу за справедливість.